пенал мы с вами собрали, а теперь осталось отрегулировать дверцы. Для регулировки таких петель нам понадобится только отвертка, любая крестовая. Если вдруг вы неровно прикрутили дверцу, как я, вот здесь по высоте, то немножко ослабьте вот эти два самореза и по высоте отрегулируйте дверцу. Вот я уже немножко их ослабил и приподнял дверцу. Второй шаг, если у вас дверца вот здесь вот где-то задевает, то ослабьте вот этот саморез и немножко подвиньте ее в ту сторону, ну, в зависимости от того, куда вам нужно. Третий пункт, если ваша дверца стоит криво, вот здесь вот такой зазор, а здесь она даже выпирает, то открываем дверцу и регулируем вот этот саморез. Лево-право. После всех этих действий дверцы шкафа стоят ровно, и в целом шкаф собран.